Ну а гостей из 5 стран мира собрал в Якутии ежегодный фестиваль «Полюс холода». Все это проходило в самой холодной точке планеты, где проживает человек, в Аймяконском Улусе, селе Тамтор. Событие в том числе стало хорошим поводом обсудить накопившиеся проблемы в сфере развития туризма в республике. Репортаж нашего корреспондента Саргаланы Захаровой. Самый холодный фестиваль Якутии «Полюс холода» набирает все большую популярность не только в России, но и далеко за ее пределами. Испытать себя на прочность и присоединиться к празднику холода приезжают с самых разных уголков мира. Для нас это настоящее сумасшествие устраивать праздник, который посвящен холоду. Для нас, французов, это что-то невероятное. И, конечно же, нам это позволяет познакомиться с якутской культурой, о которой у себя на родине мы мало знаем. Я впервые в Якутии. Я поражен культурой, колоритом, одеждой, кухней. Все здесь просто великолепно. Мы приехали сюда на день раньше, и нас очень сильно удивили перепады температуры. Днем было минус 27, а ночью столбик термометра упал до 40. Якутия прекрасная республика. Очень много китайских туристов хотели бы побывать здесь. Нам очень нравится как ваша природа, так и культура. Фестиваль посетил и глава региона Айсен Николаев. Он приветствовал гостей и участников события. Во второй половине дня он провел встречу с руководством района и предпринимателями в сфере туризма. Здесь у нас, слава богу, природой созданы все условия для того, чтобы привлекать туристов. Вместе с тем, конечно же, мы должны понимать, что здесь у нас должен быть разработан такой целевой проект по развитию туризма, причем именно для Аймяконского района. Туристический потенциал высок, однако ряд проблем сегодня сдерживают развитие сферы. Главное, как считают предприниматели, это сложная транспортная логистика. Мы теряем 60% просто из поступивших заявок из-за проблем у нас транспортной доступности. То есть многие отказываются от езды на автомобиле в течение суток, и это только в один конец. Вторая у нас по важности вопрос – это недостаточное количество мест размещения и отсутствие благоустройства в гостевых домах. Здесь мы теряем около 20% наших туристов. Проблема существует. За один день ее не решить, но перспективы есть. К 2022 году завершится модернизация аэропортов республики. К тому времени авиаплощадка Тамтора сможет увеличить свои возможности, выразил надежду глава региона. Все-таки мы к 2022 году, когда у нас реально транспортная инфраструктура будет по авиапортам, по Якутии уже в целом приведена в такое более-менее нормальное состояние, когда заработает новый, я надеюсь, уже реконструированный международный терминал аэропорта Якутск, мы должны все-таки здесь иметь в Тамторе авиаплощадку, которая будет способна принимать самолеты класса Ан-24. Альтернатива авиасообщению – наземный путь. Тем более, что сейчас федеральная дорога Колыма реконструируется, модернизируется, и по ней уже не то что безопасно, но и комфортно ездить. Более того, еще и приятно, когда вокруг тебя окружают такие красивые горные просторы. А после долгой дороги по самой длинной трассе Дальнего Востока энергия наполнит национальные круговые танцы. Саргалана Захарова, Георгий Григорьев, Тамтор, Аймяконский Улус.